салом алейкум ғарибо, ҳама каса тенҷаке зураке широи нар саломатиёи ҳаматон хубае, худованд ҳамата нигаҳбон боша дар ғарибӣ. Бародаро хеле буд дар канал видео набуд, иншаллоҳ ки пастаратса мекунем видео кам партоем дар канал то ки шумо бинед. Ва рости гап ирӯз видеои мо дар бораи чӣ мерава? Ма дар ҳамин канал мея видео мондагим нашоти РВП-ра гирифтан, мисол ба пул бе пул чӣ хел дар шаҳри Иркутск. Рости гап видеора дар ютуб мондам, баъд одноклассник поделиться кардам. бениҳоят мардум зиёд интересоват мекунанд ки ака ма чӣ хеле кунам РВП ма ухе кардам, мисол 5 сола гирифтам ай дигар шаҳр, чӣ хеле кунам бигирам барам дар дигар шаҳр кор кунам. Рости гап хай кадом вопросе шуда ки ма ответ дода тонистам, ма мисол ответ додам. Ана бисёри мисол вопросотон да бародаром ма ответ дода натонистам, барое ки марам ранги шумо я одди одамам, шерои наранам хе мисол я одди одамам, стройка кор мекунам, ма ягон юрист нестам шерои нар. Барои ҳаме дар яхи вопросои шумо просто гинг шидам, ответ дода натонистам шерои нар. Не ки шумо ки ҳамин видеоро тамошо мекунед, видеои мара мисол мара дастгирӣ мекунед, мисол видеои ма шумо да интересна шерои нар, ма барои шумо юриста ёфтам, мисол юристе ки қатъи ма шуносам, мисол мара дар ҳамин вақте мисол документом ёрдам мекунам, мисол кадом документе ки падават кунам мара ёрдам мекунам, ма қатъи ана ҳамон ҳози мерам шерои нар, ҳози ҳамонҷа рафтесем гав мезанем, видео мекунем, мумкин видео дуроз мешава, барое ки чандта вопрос омадагия ма ҳамаша нависондагиам шерои нар. Барои ҳаме шумо видеоро дастгирӣ кунед, кадом одаме ки бародарое ки дар канал подписаться кардаги нестед, дар канал подписаться кунед, колокольчика обязательно зер кунед, мисол видеоро поддерживать кунед бародаро. Барои ҳаме бародарое ки вопрос дода будед, на самом деле ин ҳами вопросотонда юрист ҳамаша ҷавоб мета. як чизи дигара мегӯм ки видео бародаро ба забони русӣ мешава, хай кадоме ки мисол чӣ хел бигӯме русиро намефаҳма, русиро соз намедона, ма ҳамин видеора бо пастаратса мекунам, ба забони тоҷикӣ мекунамаш. Так что хай и зависи аз шумо мекунанда. Агар ки мисол нафаҳмиде бачаҳо видеора, бигӯем ки бародар мо видеора нафаҳмидем, мехоҳем ба забони тоҷикӣ кунем, мисол ба забони тоҷикӣ ҳамин видеора мехоҳем ки бинем, перевод ша. Барои ҳамин бародаро мисол ҳози мо мерем, ҳамонҷа мерем, беси ҳами шуткаи ма хуш мерем, гап мезанем, ҳамаш дар видео меоя. Мисол шумо бародаро видеоро поддерживать кунед, лайк монед, поделиться кунед. Одамое ки як бор дига мегӯям дар канал подписаться кардаги нестанд, бародаро дар канал подписаться кунед. хай дальше мисоли гап мо чӣ мекунем бародаро? Мо ҳараката барои шумо мекунем шерои нар, шумо моро дастгирӣ кунед. ай шумо дастгирӣ кардан мисол хай ҳами видеое ки на самом деле шумо да интереснияй, мисол вопросое ки нашод ин ҳами РВП нашод ҳами чизо шумо да интереснияй, мисол вопросотона задават кунед, мо иншоллоҳ ки пастаратса мекунем, ответ меёбем дар видеои шумо шерои нар. Барои ҳами хай ҳами тасмачаро бубандам ки мардак барику гӯш натамехӯрад. бародаро мисол ҳамин вопросое ки нашуд РВП мешава, нашуди мисол документ мешава, задават кунед, мо обязательно дар вопросои шумо ҷавоб метем. хай то ҳамон бо мегӯм ки то ҷое метонистагира иншаллоҳ ки дар видеоҳо ответона метам, ё ки дар комментариҳои видео. Барои ҳамин шумо дастгирӣ кунед, иншаллоҳ ки ай мо ҳаракат карданай, як каме ҳам боша шуморо бародаро ёрдам карданай. Так что видеоро тамошо мекунем бародаро, дастгириро фаромӯш намекунем. ҳамаша иншоллоҳ ки вопросое ки шумо моро гуфтагиен, точнее задават кардагиен ҳамон вопросоро, иншаллоҳ ки шумо ҳамин вопросоро дар ҳамин видео ответша мегиред шерои нар. Так что видеоро то охира тамошо мекунем. Дорогие друзья, всем еще раз здравствуйте. Как я вам обещал, что найду человека, отвечает на ваши вопросы по поводу документов. И вот сейчас я нахожусь в офисе Оксаны Александровны, который будет отвечать на ваши вопросы. Оксана Александровна, здравствуйте.
Здравствуйте. Оксана Александровна, в последнее время вообще-то тема РВП, вид на жительство, стала настолько популярной среди иммигрантов, которые каждый хотят вообще-то получить этого, но они не знают как. Например, человек мне задал такой вопрос. Я студент 4-го курса, живу в Москве, и в каком путем я могу получить РВП? Ну, прежде всего, обращаться нужно будет в территориальный отдел миграционной службы, где зарегистрирован человек. По факту, если он находится в Москве, прописка у него временная находится в Москве, ему нужно найти отдел миграционной службы ближайший и обратиться туда. Каким образом распределяется квота на РВП? Правительство распределяет по всей России, по областям. Непосредственно начальник каждого отдела распределяет, кому давать квоту, кому не давать. Чаще всего квота уходит в частные руки за деньги, и в обычном доступе для обычных граждан ее практически никогда нет. Ага. Вот еще говорят, что если, например, я студент, я высококвалифицированный специалист, я могу получить РВП как-то без квоты или легко. Вот такое бывает? По закону получать разрешение на временное проживание без квоты студенты не имеют права. То есть есть определенный список, в каком случае можно получать разрешение на временное проживание без квоты. Студенты не относятся к этому. В настоящее время в связи с новым законом есть упрощение, что люди, получившие в России высшее образование и закончившие с отличием, с красным дипломом, могут получать вид на жительство сразу, минуя этап разрешения на временное проживание. Как для таковых студентов, учащихся, льгот практически нет. Но есть еще небольшое упрощение, это для тех, кто является студентами, они могут сразу больше 3-го курса могут становиться участниками государственной программы переселения граждан. Вот такая услуга есть, да. Хорошо. Вот еще вопрос. Человек задал такой вопрос. Я получил РВП в Хабаровском крае. Могу ехать в Москву и там устроить на работу? Разрешение на временное проживание действует в России только в том регионе, где получено разрешение на временное проживание. Если он получил право жить 3 года в Хабаровском крае, то уехать в другой регион России, в Москву, он уже не может. Ему необходимо по разрешению на временное проживание прожить в том регионе, где он зарегистрирован, где получил это право, минимум 8 месяцев. 8 месяцев проходит, он имеет право подавать документы на вид на жительство. Прожил 8 месяцев, подал документы на получение вида на жительство, 4 месяца ждет ответ, получает вид на жительство, и вот уже имея вид на жительство, он имеет право передвигаться по всей России в любой регион. То есть в любой регионе он может работать уже официально? Да, уже имея вид на жительство, можно в любом городе, в любом регионе работать, а с разрешением на временное проживание только в той области, где он это получил. Хорошо. Вот еще вопрос. Человек получил патент, и через месяц он опоздал на 2 дня, чтобы платить налог. И он опоздал, за это патент у него аннулировали. Это как это? При получении патента на второй стороне стоит дата выдачи патента. По факту это, конечно, не дата выдачи патента, это дата того дня, когда патент был готов. Да. И первый платеж, вы приходите забирать патент, вполне возможно, позднее, чем он был готов. Допустим, он готов 10 числа, вы забираете его 15. И, следовательно, в следующем месяце вы идете 15 и платите. Вот они 5 дней. И если вдруг вы хоть на 1 день пропускаете, то патент аннулируют. Да. Но он даже на 2 дня как-то пропустил, патент аннулировался. Да, нужно смотреть по числу, которое указано на второй стороне патента. Никак не ориентироваться по дню, в какой день вы забрали, а ориентироваться именно по числу, которое на второй стороне напечатано. Хорошо.
Вот знаете что, Оксана Александровна, еще недавно мы видели такой ролик, что вид на жительство стал бессрочный. Вот можете немножко информации дать по поводу этого? Вид на жительство сейчас действительно бессрочный. Вид на жительство, во-первых, можно получать двумя способами. Первый способ, если вы проживаете в России по разрешению на временное проживание и решили получить вид на жительство. Второй способ, если у вас есть какие-либо причины, получить вид на жительство, пропуская этап разрешения на временное проживание. Для начала определяемся, какой для нас вариант подходит. Вариант получить сначала РВП, прожить, все условия соблюдая, либо получать сразу на вид на жительство документы. Определяемся, какой вариант нам нужен, и дальше уже обсуждаем пакет документов, который для этого потребуется. Документы на вид на жительство рассматриваются 4 месяца. Действует он бессрочно. Обязательное условие сохраняется обязательно, как было ранее. Обязательное трудоустройство и оплата налогов не ниже прожиточного минимума того региона, где вы зарегистрированы. То есть вы имеете право получить вид на жительство. По прошествии года сдавать ежегодную отметку можно почтой. Тем самым 4 года вы сдаете почтой, 5-й раз приходите в миграционную службу. Если вы проживаете в России на сегодняшний день уже по виду на жительство, и у вас конечный срок указан, а вы хотите поменять его на новый образец вида на жительство, на бессрочный, в любое удобное для вас время обращайтесь в территориальный отдел миграционной службы. Миграционная служба принимает от вас заявление в свободной форме, госпошлину, перевод паспорта, документа, знание русского языка, и старый вид на жительство в течение максимум 10 рабочих дней меняет на новый, на бессрочный. Все понятно. И последний вопрос, Оксана Александровна. Вот люди просят, в каком путем вообще-то получить российское гражданство, вообще-то легко. То есть, я знаю, легко не бывает, но они как-то хотят знать, проще вообще-то, как получить его, в каком путем. Для получения гражданства есть определенные пункты, причины, так назовем. Если у вас нет никаких причин для получения гражданства, таких как супруга гражданка Российской Федерации, либо родители граждан Российской Федерации, либо там, не будем перечислять все остальные, самые простые варианты для граждан Таджикистана — это стать носителем русского языка. Экзамен сдается в отделе миграционной службы, вас признают носителем русского языка, и это является уже причиной для подачи документов на гражданство. В таком случае рассмотрение на гражданство идет максимум 3 месяца. Это очень простой, хороший вариант. Но он удобен только для граждан Таджикистана, так как только с ними есть двойное гражданство. Для всех остальных стран это практически невозможно, так как никакая любая страна отказ от гражданства не даст. Это можете даже не пробовать, не делать. И второй вариант, такой относительно простой, это участие в госпрограмме переселения граждан. Здесь обязательное условие образования выше среднеспециального и стаж в России по специальности. Соответственно, не все специальности, не все регионы участвуют, там тоже есть много нюансов, но однако это может быть в принципе зацепка, тоже как выход. Спасибо, Оксана Александровна. Дорогие друзья, я надеюсь, что вы получили ответ, который меня задали. И кто находится в городе Иркутске, я оставлю номер Оксаны Александровны в описании в этом видео. Заходите, если вам нужен какой-то вопрос по поводу РВП, ВНЖ, юридическая помощь, она вам поможет, Оксана Александровна. Спасибо большое, рада помочь, обращайтесь. Жители Иркутска, добро пожаловать, ждем вас. Адрес можно, ваш адрес? Мы находимся в городе Иркутске, улица Трилисера, 38А, цокольный этаж, миграционный сервис. В будние дни с 10 до 5 ждем вас. Подписывайтесь в Инстаграм, наш телефон оставим. Все. Всем до свидания, всем пока.